Книга Даниила, 4 глава. Я прочитаю ее всю. Поэтому прошу вас следить, вдруг я буду сбиваться или запутываться, чтобы вы четко понимали, о чем я читаю. Я на выход до Носор, спокоен был в доме моем и благоденствовал в чертогах моих. Но я видел сон, который устрашил меня, и размышления на ложе моем, и видения головы моей смутили меня. И дано было мною повеление привести ко мне всех мудрецов вавилонских, чтобы они сказали мне значение сна, Тогда пришли тайновецы, обаятели, халдеи и гадатели. Я рассказал им сон, но они не могли мне объяснить значение его. Наконец вошел ко мне Даниил, которому имя было Валтасар, по имени Бога моего и в котором Дух Святого Бога. Ему рассказал я сон. Валтасар, глава мудрецов, я знаю, что в тебе Дух Святого Бога, и никакая тайна не затруднит тебя. А объясни мне видение сна моего, которое я видел, и значение его. Видение же головы моей на ложе моем были такие. Я видел вот среди земли дерево весьма высокое. Большое было это дерево и крепкое, и высота его достигла до неба. И оно, видно, видимо, было до краев всей земли. Листья его прекрасные, и плодов на нем множество, и пища на нем для всех. Под ним находил, находили тень полевые звери, и в ветвях его гнездились птицы небесные. И от него питалась всякая плоть. И видел я в видениях головы моей на ложе моем, и вот с, не шел с небес бодствующий и святой». Воскликнул громко, он сказал, «Срубите это дерево, обрубите ветви его, стрясите листья с него и разбросайте плоды его. Пусть удалятся звери из-под него и птицы с ветвей его, но главный корень его оставьте в земле, и пусть он в узах железных и медных среди полевой травы орошается небесную росою, и с животными пусть будет участь его, часть его в траве земной». «Сердце человеческое отнимется у него и дастся ему сердце звериное, и пройдут над ним семь времен. По велениям бодствующих это определено, и по приговору святых назначено, дабы знали живущие, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает ему, кому хочет, и поставляет над ним уничиженного между людьми. Такой сон видел я, царя Навуходоносор, а ты, Валтасар, скажи значение его, так как никто из мудрецов в моем царстве не мог объяснить его значение. А ты можешь, потому что Дух Святого Бога в тебе». Тогда Даниил, которому имя Валтасар, около часа пробыл в изумлении, и мысли его смущали его. Царь начал говорить и сказал, «Валтасар, да не смущает тебя этот сон и значение его». Валтасар отвечал и сказал, «Господин мой, твоим бы ненавистникам этот сон и врагам твоим значение его, Дерево, которое ты видел, которое было большое и крепкое, высотой свое достигало до небес, и, видимо, было по всей земле, на котором листья были прекрасные и множество плодов, и пропитание для всех, под которым обитали звери полевые, и в ветвях которого гнездились птицы небесные, это ты, царь, возвеличившийся и укрепившийся, и величие твое возросло и достигло до небес, и власть твоя до краев земли. А что царь видел бодствующего и святого, сходящего с небес, который сказал, срубите дерево, и истребите его. Только главный корень его оставьте в земле, и пусть он в узах железных, и медных среди полевой травы расшается росою небесную. И с полевыми зверями пусть будет часть его, доколе не пройдут над ними семь времен. То вот значение этого царь. И вот определение Всевышнего, которое постигнет господина моего царя. Тебя отлучат от людей, и обитание твое будет с полевыми зверями. Травою будут кормить тебя, как вала, росою небесную ты будешь орошаем. И семь времен пройдут над тобой, доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает ему, кому хочет. А что повеление было оставить главный корень дерева, это значит, что царство твое останется при тебе, когда ты познаешь власть небесную. Посему, царь, да будет благо... благоугоден тебе совет мой, искупи грехи твои правдой и беззаконие твои милосердием к бедным. Вот чем может продлить мир, продлиться мир твой». Все это сбылось над царем Навуходоносором. По прошествии 12 месяцев, расхаживая по царским чертогам в Вавилоне, царь сказал, это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства силою моего могущества и в славу моего величия. Еще речь что я была в устах царя, как был с неба голос. Тебе говорят, царь Навуходоносор, царство отошло от тебя. И отлучат тебя от людей, и будет обитание твое с полевыми зверями. Травою будут кормить тебя, как вола, и семь времен пойдут, пройдут над тобою, доколе познаешь, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает ему, кому хочет. Тотчас исполни, и исполнилось это над Навуходоносором, и отлучен он был от людей, ел траву, как вол, и орошалось, орошалось тело его росою небесную, так что волосы у него выросли, как у льва, и ногти у него, как у птицы». «По окончании же дней, дней тех я на выходе возвел глаза мои, глаза мои к небу, и разум мой возвратился ко мне, и благословил я Всевышнего, восхвалил и прославил Пресносущего, которого владычество, владычество вечное, которое царство в роды и роды. И все живущие на земле ничего не значат, по воле своей он действует как в небесном воинстве, так и у живущих на земле. И нет никого, кто мог бы противиться руке его и сказать, что ты сделал». В то время возвратился ко мне разум мой и к славе. Царство мое возвратились ко мне сановитость и прежний вид мой. Тогда взыскали меня советники мои, вельможи мои, и я восстановлен на царство мое. И величие мое еще более возвысилось. Ныне я, на выходоносор, славлю, превозношу и величаю царя небесного, которого все дела истины и пути праведны, и который силен смирить ходящих гордо». Удивительная история – не похожая ни на одну, из которую вы можете найти в Библии, персонаж, царь на выходоносор очень яркий и не знаю, как харизматичен, но очень эмоционален. Если вы вспомните все его высказывания, они примерно сводились к одному. Если что-то не так, всех изрубить в куски. То это, между прочим, уже, по-моему, третья ситуация, когда царю на открывается Бог. Первый раз, когда ему приснился сон об истукании, голова, помните, его была золотая, и там ноги там глиняные и так далее. И никто не мог этот сон истолковать, и Данил истолковал. И царь вроде бы понял, кто есть Бог. По крайней мере, был впечатлен. Второй раз, когда он сделал истукана, наверное, он думал об этом в таком истукане, которого он видел в голова золотая, и это, кстати, означало его царство, царство Навуходоносора. Он решил сделать истукана, огромного золотого истукана. Только не только одна голова, весь золотой. И говорит, кто не поклонится, того тоже изрубить всех куски. Не поклонились трое мужчин, Сидорах, Месах и Авдинага, их за это хотели бросить в печь. И бросили. Но они не сгорели. И когда царь увидел это, он, о, кто не поклонится Богу, и Месаха, Авдинаха, всех изрубить в куски. <реклама> это третья ситуация, когда Бог говорит ему. И теперь это коренным образом отличается от того, что было раньше. Может быть, это является причиной, почему Иисус не отвечал на требования учеников показать им знамение с неба. Помните, сколько раз, извините, фарисеев, сколько раз фарисеи просили и говорили, Покажи нам знамение с неба и достаточно с нас, и мы уверуем в тебя. Навуходоносор видел уже два раза. Его, наверное, эмоции зашкаливали, когда Сидрах, Месах и Авдинага были в печи и не, не сгорели. И даже дыма от них не было, запаха огня не было. Но все это не, при, не привело его к познанию Бога. Это, может быть, его как-то развеселило. Может быть, это как-то, знаете, такая «вау» зрелища такие. Поэтому Христос и говорит, что не дастся другого знамения, кроме знамения пророка Ионы. Он сказал это для фарисеев. Прошло много времени, и когда Христос был в теле человеческом и служил там, в Иерусалиме, фарисеи и книжники подходили и говорили, искушали Его, говорили, отдавайте нам налоги. Надеюсь, что он скажет давать, тогда евреи были бы недовольны, потому что налоги были несправедливо высокие. А сказал бы не давать, так можно было бы пожаловаться римскому правительству. Садукеи – это общество таких знатных, очень знатных, сущих в Писаниях. Говорили, а вот объясни нам притчу. Объясни нам, как вот в Царстве Небесном будет, кто будет жениться, кто не будет жениться. Вот была женщина, семь, у нее было мужей. Все, вот как по закону Моисею, ему все как положено. Все не умерли, не было детей. Вот как, кем она будет, кому она будет женой в Царстве Небесном? И говорили они много, и искушали Христа. Интересно, что на все эти искушения Христос отвечал и отвечал им так, как есть, разумляя их. Но фарисеям не нужно было это знать. Они не хотели это понимать, они не принимали это. В конце концов, Христос спросил их и говорит, «А за кого, кого почитают Меня, Сына Человеческого?» Они подумали и говорят, «Ты Сын Давидов». Христос говорит, «А как же тогда Сам Давид называет Его Господом?» И приводит место из, из Псалма, говорит, «Сказал Господь Господу моему». И тогда никто не смог из фарисеев ничего сказать Христу. И кажется, что Христос посадил этих выскочек, каких-то таких, знаете, людей, которые искали в чем бы обвинить Христа, как бы его споймать на том, что он говорит не так. Но на самом деле Христос им сказал огромную ценность. Он им предложил обратить внимание на то, кто он есть. Знаете, вся наша греховная природа, основывается на отрицании Бога, на бунте против Него, на отрицании Его божественности, на отрицании Его величия. На выход Носору пришлось семь времен. Если предположить, что одно время – это один год, то это примерно семь лет он ел траву. И тогда он сказал, что я величаю превозношу величаю Царя Небесного. С, тех, с этой, со времен этой истории я не знаю ни одного царя, с кем бы так поступил Бог. Ни одного президента. Но думаю, что Бог свое величие и славу теперь являет через церковь свою, через нас. Если бы Бог действовал так все время, как это было в, Дани, в часы во времена Даниила, то, наверное, бы таких людей, среди которых я бы тоже был бы, там бы травы бы, может быть, и не хватило бы. В послании к Римлянам говорится, что никто не может назвать Христа, Иисуса Господом, как только Духом Святым. Нам это открыто не таким методом, как это открыто царю Навуходоносору. Дух Святой нам открывать, кто такой Господь, кто такой Христос? И величие Бога нам открывается Духом Святым. Я, я подумал так, что я, наверное, часто пренебрегал этим откровением в полном смысле этого Слова. Мы часто ценим какие-то, знаете, водительства от Бога в том, что сделать сейчас, что делать потом, куда-то уезжать, оставаться, что-то делать. И это здорово, это правильно. Но то кто такой Христос? кто такой Бог, переоценить невозможно. Эти знания к нам пришли не от наших каких-то измышлений, не от нашей эрудиции, но это открыто нам Духом Святым. И это большая ценность. И мы здесь на земле для того, чтобы эту ценность возвещать. Мы здесь для того, чтобы говорить о величии Бога, о познании, о том, чтобы мы сами познавали Христа, и привлекали к этому тех людей, кого избрал Бог. Господь, спасибо тебе за то, что мы Твои. Господь, спасибо тебе за то, что Ты такой милостивый к нам. Спасибо, Господь, за то, что Ты открылся нам, Духом Твоим Святым. И более того, Господь, Ты хочешь, чтобы мы были похожи на Тебя в своих словах, в своих мыслях, в своих делах. Господь, спасибо Тебе за то, что Твой свет, он сияет через нас. Господь, молюсь о том, чтобы Твое величие, Твоя слава, Твое всемогущество, оно было видно через нас, через Твою церковь, через христиан. Господь, просто наполни нас Духом Твоим Святым, продолжай нас наполнять Духом Святым, приближай нас к себе, чтобы мы могли извещать каждому народу, каждому человеку, избранному Тобою, о том, кто Ты и что Ты сделал для всех нас. Ты действительно достоин поклонения, Ты достоин действительно хвалы. Господь, мы благодарим Тебя и поклоняемся Тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь.